Всем привет, с вами Юлия Каспарянц. Сейчас четверг у нас, 7:30 утра, и я собираюсь в школу. По-моему, так начинается мой каждый влог. Сейчас я пойду умываться, чистить зубы. Я вот себе такую штуку заколола. Потом пойду пить чай, и мы пойдем в школу. И завтра тоже сниму влог, потому что завтра мы с девочками из класса пойдем в кино. Я уже все сделала, даже уже накрасилась. Сейчас пью чай с бутербродами и чай пью, короче. Вот. Я, кстати, вчера так и не подобрала, что одену сегодня в школу. Ну ладно, сегодня беру. Так что, мне кажется, чуть-чуть было план. Я нашла сейчас, что одену. Сейчас оденусь и тогда уже вам покажу. Вот так я делаю. Сейчас попробую. Вот. Так я делась. Вике позвонила, говорю ей, давай выходи. И сейчас спускаюсь по подъезду. Короче, я сейчас зашла за Викой. Она сейчас должна уже выходить. Сейчас я встретилась вот с Викой. Господи, какая страшная. Вот, и мы идем в школу. У нас на улице пипец как холодно, сегодня мороз. Вот, и, кстати, снег чуть у нас идет. Вообще, блин, я так боюсь идти в школу. Почему? Потому что ругать будут. Если смотрели мой вчерашний влог, то знаете, о чем мы. Если не смотрели, то обязательно посмотрите. Короче, вот. Зайдите на Викин канал, подпишитесь на нее тоже. Вышла, там Юля тоже снимает. Вот, короче. Ветер, пипец какой холодный, очень холодно просто. Потому что жесть. В школе творилось. Мы даже не орали, ничего не делали. Блин, ну мне, короче, вот серьезно, вот вообще вот стыдно идти в школу, вот, блин, вот после такого вообще вот первый раз стыдно идти в школу, потому что мы, получается всех подвели, вот это самое такое, то, что как бы Нина Таверовна нас больше в кабинете не оставит, и Елена Викторовна тоже, короче, да, вот. У меня очень сильно уже рука замерзла, вот. Короче, я не знаю, что сейчас в школе будет. Вообще очень стыдно и страшно. Потому что ругать будут. Ну, хотя чего мы так переживаем? Нас могут и не ругать. Ну да. В принципе, не то, чтобы мне страшно, просто... Мне не страшно, мне просто стыдно, как бы, за то, что мы подвели учителей. То, что, как бы, им тоже попадет. Потому что мы так, как бы, за нас... Ну, Елену Викторовну мы в этом случае не просили. В этом случае мы больше представили Елену Таеровну. Но Елену Викторовну, в принципе, тоже, потому что мы как бы попросили у Елены Таеровны ключи по человечеству. Ну, пошли потом она к Елене Викторовне. нам, блин, специально взяла, ставила нам ключи, как нормальным людям. А мы как какие-то, не знаю кто. Хотя мы же не виноваты, мы как бы отдали бы ключи, не утащила бы я их домой. После того, что... Нет, я закрыла дверь и забрала бы их домой, потому что мне так хочется полюбоваться, да, потому что мне так хочется полюбоваться ключами от Инны Таеровны кабинета, на самом деле, короче, если кто не знал. Сейчас мы идем. Ой, меня директор наш так бесит. Сейчас пока я с вами разговариваю, мы уже прошли половину дороги в школу. Такие дела. Можно было бы нам что-нибудь? Там идет аппетитная толстушечка. Господи, что со мной? Я сейчас пойду в туалет заплетать себе волосы крабиком. Да, это круто, снимаю свой рот. Хотела, чтобы Алиса Киса сказала всем привет. Она идет в наушниках и не слышит меня. В общем, мы сейчас пришли в школу, в туалет, потому что я буду сейчас заплетаться. У нас сейчас музыка, я не знаю, сниму вам или нет, потому что я не совсем красивая с ракурса снизу. Вот. Что так. 2 урока закончилось. Музыка и физра, я не занималась на физре. Вот здесь сделки. Вот, мы сейчас с Еленой Викторовной сидим. Это ее календарь.
Ну, пикай. Я не лезу к тебе, как ты снимаешь. Настя, видно тебя? Нет. Вик, видно ее? Не вижу. Да, видно. Говори всем привет, только громко. Ну, Настя, давай. Привет. Всем привет, громко. Давай! Ты дура, Юль. Дура, это она. Мы сейчас сидим на географии. Мы с Юлькой вместе сидим. Да. И так громко разговариваем. Так громко разговариваем. Это твои проблемы, ты дежурил, это твои проблемы. Он поболел. Я еще, ты вчера был, что ли? Раз в неделю. Это такая модная сейчас, конечно. Я была. Я еще Хочу заснять во влог. Тише, Оля. Закончились все уроки. И мы идем домой. Мы сейчас в раздевалке. Закончились уроки, мы... Кать, скажи всем привет, ты еще не говорила. Мы сейчас в раздевалке. Тоже так хочу поставить. Гуляй. Шо? О! Вик, ты дура. Сейчас только он упадет. Так, вставай. Вот, короче. Мы одеваемся. Идем домой, потом на танцы. Вот сейчас оделась уже и буду сейчас выходить. Дура, а ты только это и запомнила. А что она сказала? Расскажи. А ты прям дома так же, да? Юль, ты дура. Сейчас выхожу из школы. Вик, не надо идти сзади меня это напрягает. Мы, короче, вышли из школы и идем. Вышла, вот, и пойду сейчас, короче, на танцы. Вот. Встретила Вику. Ну куда ты идешь, блин? Ведь. Ну, Вика, ну телефон. Мы подходим к танцам. Вот. Там уже наши танцы. Вот. Там женщина какая-то стоит, курит. Я бы сняла, конечно, но она там курит. Вот, мы сейчас зашли на танцы. Ну, как бы, помоги мне. Давайте я. Помоги, я не смогу сама, я снимаю. давай. Ну, я снимаю, но не смогу сама. Ты говоришь, я тоже снимаю. Давайте Вот, надо. мы сейчас переоденемся. А вот я сама смогла. Давайте мы сейчас переоденемся. Ладно, я, короче, спускаюсь. Сейчас, да, как уже Вика сказала, мы переоденемся, и мы с вами увидимся. Мы уже пришли на танцы. Вот, сейчас скоро будем уже начинать заниматься. Господи. Я уже сняла. Вот, такие дела, короче. Сейчас вышли с танцев. Нет. И я решила, то, что буду снимать влог на Вики на день рождения. То есть, как бы поздравлю я ее кое-как 3-го, и потом в основном поздравлю 8-го. Вот, и буду поэтому влог снимать. Не знаю, буду ли я снимать влог на свой день. Будет, будешь. Но я постараюсь. Будет, да. она снимать будет. Вот, мы ушли с танца. Сейчас мне, короче, исполняется 15 уже. Вот, да. В 9 класс я перехожу. Вот. Ну, Юльке тоже, но ей, конечно, летом. Вот. На самом деле мне 13. Исполнится летом. Вот, Вика старше меня на 2 года, получается. На год, да? Нет. Тебе же 14, мне 12. Да, на 2. На 2 года она меня старше. Вот, я сейчас еще приду домой и буду учить английский. Юля младше меня. Ну, хватит. Вот, и еще мне сейчас, как я уже сказала, Инна Таировна дала... Она вроде Таировна, но мне нравится называть Таировна, хотя ее я называю Таировна. Все сложно. В общем, Инна Таировна дала мне вот этот Ты всегда сборник. говоришь Натерна. Не Я же и говорю, Натаировна. что я так всегда говорю. И нравится. Вот, и она, короче, мне дала сборник, как она это назвала, там, где, короче, примеры написаны, ну, там 3 странички по несколько, ну, как по несколько. Короче, я буду их делать сегодня,
капец, все, руки трясутся. Ну ладно, уже буду с вами прощаться, потому что у нас уже 10 часов вечера, и я только закончила писать примеры по математике. Надеюсь, у меня все правильно. Вот. Так что я вас очень люблю, целую, обожаю. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте пальчики вверх и нажимайте на колокольчик, чтобы получить мои видео первыми.